21 апреля. Это полный отпуск. Чуть больше месяца до начала лета. Такого еще и зимой не было, наверное. Полметра снега и метель в конце апреля. Караул. Ой, а там у меня куры завалены снегом. Там катастрофа. И деревья, и... Смотрите, что творится. Вот черепица. Считай, нет. Вот она, вишня. Считай, нету ее больше. Если дерево выживет, это еще хорошо. А про урожай и говорить нечего. Например, мои куры там, смотрите, дверца поломалась. Они все мокрые. Некоторые, ой, а вы что, несутся по 4 сразу. Смотрите. Вот, черешня. Там у меня вообще теплицу разорвало. За теплицей 2 дерева сломало. Вот они. Вот они. Сидят в клетке, даже не хотят высовывать голову на улицу. Вот они, эти более-менее сухие. Ну, как пережили ночь? Вот они, с кучка. Надо их накормить. Это не описать словами. Вот я им почистил. И вот они чуть-чуть вышли на прогулку. Да, посмотрим те, что делают. Вот те тоже спрятались. И вот такой ветер, 2 сутки уже. Как у вас дела? Там. Посмотрим эти, как они. Ой, у вас как? Вроде нормально. Вот это самое комфортное помещение, вот эти. Вот они. Тут уже. А у вас что? Лампочка перегорела. То у меня карантинники тут. Перегорела лампочка. Мне показалось, что что-то с ними не так. Я их сюда в клетку поставил на ночь. Ну вот такие дела. Кто будет говорить солнечная Молдавия, вот вам солнечная Молдавия. Вот так она выглядит. Но если честно, за 43 года, что я живу, такого не видел, например. Это надо запомнить. 2017 год, 21 апреля. Это беда. Это беда. Надеюсь, деревья хоть выживут. Ладно, пока.